Bonjour et bienvenue à notre 4e leçon de français. Привет и добро пожаловать на наш 4-й урок французского языка. В этот раз мы не будем брать ничего нового по фонетике, мы повторим то, что уже знаем. Я читаю вам первый столбик из тех 3, что у вас есть в уроке, а вы 2 и 3 начитываете мне уже самостоятельно в аудиозаписях. Итак, поехали. Semer. Вспоминаем, что буковка в открытом слоге читается как окончанию это и, да, semer. Aille. Видим, что сочетание ILL всегда читается как е. Périphérie. Акцент aigu, который читаем как и, périphérie. Bœuf. Сочетание OEU читаем как э. Labeur. То же самое, сочетание EU читаем как э. Retirer. Открытый слог читаем как и на конце и. Respecter, а здесь слоги закрыты, соответственно, читаем respecter. Prenez, открытый слог и окончание EZ. Veille. Veille не самое простое слово, мы видим, что буковка у нас пошла в закрытый слог, да, а на конце ILL это у нас звук Е, получилось veille. И практически то же самое, но добавили буковку и получилось vieille. А 2 и 3 вы читаете самостоятельно. В этот раз мы посмотрим с вами образование женского рода во французском языке. Французский ведет себя здесь как и русский. Ну, если по-русски вы говорите «красивый мужчина», но «красивая женщина», в французском то же самое. Мы должны изменить наше прилагательное в соответствии с родом и числом нашего существительного. Посмотрим на то, как это происходит. Самый универсальный способ во французском языке – это просто прибавление буквы «э». Ну, например, мой родной город, родной по-французски Наталь, пишется просто с «э» на конце. Чтобы родной стал родная, мы просто прибавим «э». Причем здесь никак это не скажется на произношении. Наталья и Наталья в мужском и в женском роде, да, мы будем произносить абсолютно одинаково. Ну, возьмем слово, где, например, это будет, более слышно, какое вы знаете. Ну, например, горячий. Вы знаете слово «шо», а горячая в женском роде «шод». И у вас, соответственно, появляется «э» на конце, и «д» уже будет произноситься. Это самый простой способ сделать женский род. Просто прибавить буковку «э». Способ следующий. Не прибавить ничего. Если в вашем прилагательном уже есть буква «э» на конце, ну, например, в слове «молодой», «jeune», оно у вас уже там есть. Если у вас уже есть «э» на конце, «молодой», то «молодая» так и будет «jeune» с «э» на конце. То есть, если оно уже есть, ничего прибавлять не нужно. Однако, я вот здесь вот допишу еще одну вещь. Вот, например, слово «женатый», «marié». Здесь тоже есть «э» на конце, но это «э» с палкой. И поэтому в данном случае еще одно «э» в слове «замужняя» уже добавится. То есть, если «э» без всяких палок стоит, ничего добавлять не нужно. Если с палкой, то добавить еще одну можем. Такая логика. Следующий момент. Если у вас ваше прилагательное заканчивается на «э», «ю», «х», то окончание меняется на «э», «ю», «с», «э». Ну, например, слово «счастливый», «heureux», «heureux» меняется на «heureuse». Bonjour le chien. Vous voyez le chien? Меняется на «heureuse». Heureuse. Вот оно наше окончание. Heureux, heureuse. Какой-нибудь fameux, fameuse, nerveux, nerveuse. Да, и не забываем, что «з» у нас должно оставаться звонкой. Ну и, наконец, можно еще сказать, что окончание, у вас это есть в вашем тексте, «ет» меняется на удвоенную «т», как в слове «cadet», «cadette», у вас это есть в вашем файле. Ну и, например, последний способ, когда мы говорим, когда слово заканчивается на «f», то его окончание меняется на «д». Ну, например, какой-нибудь «vif», «живой», «vif» будет меняться на «vive». Вот и, в общем-то, все правило. У него есть несколько исключений, они у вас тоже есть на картинке, в вашем листочке. Это слова beau, belle, красивый, красивая, blanc, blanche,
белый, белая. И vieux, vieille, старый, старая. Вот эти 3 исключения нужно запомнить. Это самые распространенные исключения. И сразу же мы посмотрим, что наши прилагательные должны не просто меняться в женском роде, но еще и изменяться по множественному числу. Ну, например, если мы говорим «красивая девочка», то должны сказать «красивые девочки». И множественное число во французском языке очень простое. Просто прибавляем букву «с». Обратите внимание, мы сначала поменяем на женский род, а уже потом на «с». Ну, если мы говорим, например, слово «счастливые», да, «счастливые девочки», то тогда мы сначала скажем «heureuse», как «счастливая», и уже от «heureuse» мы поставим «s». А в мужском роде, ну, просто добавляем «s». Смотрите, в мужском роде, например, слово «горячие», вот никакого «e» нам не нужно, просто прибавили «s». Множественное число – это просто «s». Единственный нюанс, иногда действительно вместо «s» мы добавляем «x», когда у вас окончание, например, такое, да, «heureux», вот здесь вот уже, конечно, «s» добавлять не нужно. X здесь сохраняется так, как он есть. Вот. Но в большинстве случаев просто S. И мы сразу с вами это посмотрим на упражнениях. Они у вас есть в вашем листочке, поэтому я вам сразу советую их сделать, пока не забыли объяснение. И мы посмотрим с вами сегодня новый текст, он уже больше предыдущих. Ну, в общем, это нормально, надо же расти вперед. Поехали. J'habite à Paris. Mais mon amie Anna habite à Moscou. C'est une jeune femme très jolie. Elle est petite et elle n'est pas très mince. Anna n'est pas sportive, mais elle est très active. Elle n'est jamais chez elle. Anna a des cheveux blonds ondulés et les yeux bleus. J'adore ses taches de rousseur. Anna est toujours bien coiffée et maquillée. Elle est très classe. Elle porte de belles robes. Elle est mariée et elle a une petite fille, Margot. Son mari s'appelle Jean, il travaille chez Bose. Anna est professeure, mais maintenant elle ne travaille pas, elle reste avec sa fille qui n'a que 4 mois. Anna est professeure d'histoire, donc elle aime lire des romans historiques et elle adore voyager. Elle est une bonne cuisinière. Elle aime la musique et elle chante très bien. Quand j'arrive à Moscou, je vais chez Anna et nous passons des heures ensemble. Nous avons toujours beaucoup de choses à discuter. Nous nous promenons dans la ville, nous faisons du shopping et nous visitons des expositions différentes. Cette année, elle va venir chez moi à Paris. J'ai hâte de la voir. И пробежимся быстренько по словарю. Ну, со словом «cheveux» все понятно. В отличие от английского, оно, как и в русском, может быть один волос и волосы во множественном числе. Здесь проблем нету. Les yeux тоже понятно. Être coiffé. Дословно быть причесанным, да, можно сказать tu es bien coiffé, elle est bien coiffée. Не забываем, что в женском роде там добавится еще одно «e». Слово «classe», потрясающее слово, мне оно очень нравится, оно будет переводиться как вот иметь класс, иметь определенный стиль, роскошь, быть хорошо одетым, как правило, хорошо и дорого одетым. Une robe, платье, затем работать на какой-то фирме, именно когда идет название фирмы, ну, например, je travaille chez Gazprom, je travaille chez Sberbank, вот chez обязательно с названием какой-то фирмы. Затем, что здесь еще хочется сказать, глагол se promener, глагол возвратный, мы еще пока его не знаем, что такое возвратный, но узнаем скоро, вернее, не скоро, а в следующем месяце. Вот, но просто пока обращаем на него внимание. Вот у него вот эта частичка «ся», прогуливаться, она во французском языке идет в начале. И выражение «j'ai hâte», дословно «я имею спешку», то есть «я спешу, мне не терпится что-то сделать». И у вас задание, что нужно составить похожий текст про вашего друга или подругу и сделать перевод. И, наконец, быстренько к неправильным глаголам, я вам их просто прочитаю, чтобы они у вас были в озвучке. Итак, это глагол «servir», je sers, tu sers, il sert. Nous servons, vous servez, ils servent. Gлагол vivre, je vis, tu vis, il vit. Nous vivons, vous vivez, ils vivent. Gлагол pouvoir, je peux, tu peux, il peut. Nous pouvons, vous pouvez, ils peuvent. Gлагол vouloir, je veux, tu veux, il veut. Nous voulons, vous voulez, ils veulent. И вам нужно только подписать их перевод, servir, что-то подавать или же служить в армии.
Vivre – жить. В глобальном смысле. У вас есть глагол habiter – это проживать в каком-то городе или по какому-то адресу, а vivre – это вот жить, существовать. Pouvoir – мочь, vouloir – хотеть. И попробуйте со слуха записать фразу. Vouloir – c'est pouvoir. Vouloir – c'est pouvoir. Как бы вы ее перевели? На этом мы сегодня закончим. У вас получается урок небольшой, но сложный текст. Текст вы обязательно пересказываете, записываете и составляете подобный. À bientôt!